Представьте себе место преступления. На первый взгляд хаос и тишина, но для криминалиста это целая история. Каждый отпечаток, каждое волокно, каждая гильза — это не просто вещь, это безмолвный свидетель, и задача эксперта — заставить его говорить. Так как же им это удается? Как из едва заметного следа на ковре вырастает железное доказательство? В этом и есть, можно сказать, вся суть криминалистики — превращать молчаливые улики в факты, которые уже не оспорить. Давайте разбираться, какие методы и технологии помогают заглянуть в прошлое. И все, конечно же, начинается с азов. Прежде чем даже думать о сборе улик, нужно понять сам язык, на котором они говорят. И этот язык, основа основ, называется криминалистическая техника. И нет, это не просто набор каких-то крутых гаджетов из шпионских фильмов. Криминалистическая техника — это, по сути, строгая научная дисциплина. Она объединяет теорию и практику, а ее главная цель — найти, зафиксировать и изучить улики так, чтобы ни у кого не осталось сомнений в объективности расследования. Хорошо, с теорией понятно. А что на практике? Давайте заглянем в арсенал криминалиста, посмотрим, что же помогает ему в работе. И первое, с чем ассоциируется работа эксперта на месте, это, конечно, знаменитый следственный чемодан. Это не просто ящик с инструментами. Нет, это такой универсальный комплект, который должен подготовить специалиста к любой, даже самой неожиданной ситуации. Ну что, заглянем внутрь? И вот что интересно. Внутри этого чемодана настоящий сплав технологий. С одной стороны, есть инструменты, созданные специально для криминалистики. Ну, там порошки для выявления отпечатков, специальные пленки. Рядом с ними приборы, которые пришли из большой науки, вроде микроскопов или металлодетекторов. И тут же самые обычные вещи. Рулетки, фонарики, перчатки. Это, кстати, отлично показывает, что современная криминалистика стоит на стыке множества дисциплин. Итак, инструменты готовы. Но прежде чем к чему-либо прикоснуться, есть золотое правило — задокументировать все как есть, в первозданном виде. И вот тут на сцену выходит один из важнейших методов — криминалистическая фотография. И это не творчество, а строгий системный подход. Процесс съемки — это почти ритуал. Сначала ориентирующий снимок, чтобы было понятно, где все происходит, как выглядит общая картина, затем узловые снимки, которые показывают, как разные объекты и улики расположены относительно друг друга. И только потом детальный кадр каждой улики, причем обязательно с масштабной линейкой рядом. Зачем так сложно? Чтобы потом в суде любой человек мог мысленно пройти по этому месту и увидеть все глазами следователя. Тут импровизация исключена. При этом важно понимать, что есть два типа такой фотографии. Первая — запечатлевающая. Она просто фиксирует то, что видит глаз, для протокола. А вот вторая — исследовательская. Это уже настоящая научная магия. С помощью ультрафиолета или специальных светофильтров она помогает увидеть то, что скрыто от нас. Например, следы биологических жидкостей, которые уже вытерли, или исправления в документе. Ну а теперь кульминация. Допустим, улика найдена и зафиксирована. Но как превратить этот крошечный фрагмент в имя и фамилию конкретного человека? Ответ — в гигантских базах данных, или, как их называют, системах криминалистической регистрации. Найти след — это только полдела. Настоящая работа начинается, когда его нужно с чем-то сравнить. Вот для этого и существуют эти самые системы регистрации, по сути, огромные каталоги улик. Упрощенно можно выделить три главные библиотеки. Первая и самая известная — это дактилоскопия, то есть база отпечатков пальцев. Вторая работает с нашим генетическим кодом. Это геномная регистрация, где хранятся профили ДНК. И третья — пулегильзотека. Это коллекция подписей, которые оружие оставляет на пулях и гильзах. Давайте на минутку остановимся на последнем. Баллистика — это же невероятно интересно. Как вообще пуля может рассказать, из какого пистолета ее выпустили? Дело в том, что каждый ствол оружия по-своему уникален. Внутри него есть нарезы и микроскопические дефекты, и когда пуля проходит по стволу, он оставляет на ней свой неповторимый автограф. То же самое с гильзой, боек, выбрасыватель — все это оставляет уникальные отметины. Этот комплекс следов и есть тот самый отпечаток пальца оружия, который позволяет его идентифицировать. Но такая мощная наука, конечно, не может существовать без четких правил. У криминалистической техники есть строгие границы, которые определяются законами и этикой. И эти принципы — не просто формальность. Любое действие криминалиста должно быть абсолютно законным.
Оно не может нарушать права и достоинство человека. Оно должно быть безопасным для всех участников. И, конечно, этичным. Это гарантия того, что наука служит правосудию, а не превращается в опасный инструмент. В конечном счете, все эти сложные технологии, инструменты и методики служат одной главной цели. Как точно подмечено в этой цитате, их задача — обеспечить надежный и объективный процесс сбора доказательств. Тех самых доказательств, на основе которых будет вынесен справедливый приговор. И, знаете, технологии ведь не стоят на месте. Анализ ДНК становится все точнее. Цифровая криминалистика творит чудеса. Появляется искусственный интеллект. Все это открывает совершенно новые горизонты. И главный вопрос остается открытым. Какие еще невероятные истории мы однажды сможем прочитать в безмолвных следах, оставленных в прошлом?